Здравствуйте, мои дорогие девочки, мои дорогие подписчицы. Сегодня мы посмотрим, как изменится ваша жизнь, что стучит у вас на пороге. Мы будем смотреть, что стучит на пороге и как изменится ваша жизнь. Первый, второй, третий вариант, зеленый, красный, желтый камушек. Определяемся. Первый, второй, третий вариант. Начинаем с первого варианта. Как изменится ваша жизнь? Сначала я смотрю вас. Что происходит у вас в жизни? Единички, здравствуйте. Как изменится ваша жизнь? Кто смотрит меня? Вам сейчас сложно. Человек находится в трансформации, в депрессии. Человек недоволен жизнью, которую проживает. Здесь самообман. Я сама себя накручиваю, как будто я живу счастливой жизнью, но на самом деле это не так. Также здесь у вас тело протестует против того, как вы живете. Человек хочет подарков, радости, искренности, ярких событий, но этого ничего нету. Также карта говорит самообмана, когда мы сами себя обманываем, что я живу именно той жизнью, которую я хотела. На самом деле у вас как будто протестует что-то в середине, и вы хотите поменять все это. Также эта карта говорит о том, что человек находится в глубоком каком-то недоумении, что делать, куда идти и куда. Здесь трансформация человека очень сложно. Человек ждет подарков, искренности, ярких событий. Также карта говорит о том, что карта дороги, у вас есть выход к этому всему, но вы почему-то задержались в этом состоянии. Дальше смотрю. Здесь красивая женщина с печальными глазами. Вас очень часто обманывали. И здесь какой-то роман был, где вас обманули через эгоизм мужчины. Вы не верите всему миру. Также карта женщина нацелена на бизнес, на деньги, на достижения. И вы интуицией чувствуете. Здесь женщина ведущая, здесь женщина может быть эзотериком, здесь может чувствовать какие-то моменты в своей жизни, и вы чувствуете, что жизнь меняется. Также карта говорит о том, что глядя сейчас, вот я понимаю, что не все так, как бы я хотела. Женщина эгоистка, со здоровым эгоизмом. Также карта говорит о том, что вы хотите попробовать что-то новое в своей жизни. Здесь очень часто обманывали вас, а вам казалось, что вы кого-то обманываете. Нет, на самом деле здесь обманул мужчина, и женщина очень долго приходила в себя. Дальше смотрю. Вам как предупреждение свыше было, вы выбрали не того человека, мне показывают карты. Здесь женщина сейчас духовные наставники, здесь женщина, которая ходит в храм, здесь женщина, которая ищет выхода, здесь женщина, которая красивая, здесь у вас пробуждение будет. Здесь карта говорит о том, что вы почувствуете прилив сил, вы почувствуете все равно вот этот драйв жизни. Здесь надо не бояться выходить из своего кокона. С чем это связано? Вам исцеление нужно, защита нужна, потому что не на кого положиться. Вы очень много раз теряли людей, и здесь вы постоянно других исцеляли, что вы сама уже устали. Здесь карта говорит о том, что у вас сейчас происходит трансформация. Теряются люди, те, которые не нужны. Защита людей, мы выбираем тех людей, которые нам нравятся. И у вас карта исцеления идет. Карта у вас идет исцеление. Исцеляющий дух ваших предков. Здесь карта говорит о том, что в жизни все, что происходило, это хаос. Вы сейчас хотите это поменять, как-то вот так вот. В своей жизни вы хотите сейчас все изменить. И вы стоите на пороге. Здесь человек недоволен тем, что происходит. Все происходит так, как я не хотела. Как-то вот так вот. Давайте посмотрим, что изменится в вашей жизни. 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 Вы познакомитесь с мужчиной старше себя. Это будет ключевой мужчина. И у вас станет выбор. У вас станет выбор переезжать к нему. Этот мужчина почему-то с дороги. Возможно, иностранец. Также карта говорит о том, что мужчина вам будет предлагать сожительство. Что изменится в вашей жизни? У вас появится мужчина. Это для вас будет неожиданностью. Этот мужчина появится для открытия дороги вас в новое что-то. Также карта говорит о том, что вы одиноки не останетесь. Ключевой мужчина у вас будет старше вас. 2, 4, 7 лет разница. Как-то вот так вот. На выбор. На мужчину кольцо выходит. У вас опять выходит развилка, карта принятия решения, что у вас изменится. Статус изменится, подписание каких-то документов. Здесь карта получения вид на жительство, переезд в другой дом, в другую страну. Также карта говорит о том, что у вас выходит мужчина на кольцо. Мужчина достигатор, потому что мужчина уже что-то заработал в своей жизни. Мужчина с хорошим домом, который
заработал что-то в своей жизни. Также карта говорит, что у вас изменится, статус, я бы сказала, изменится у вас. Давайте посмотрим, что вам дано пройти. Что вам дано пройти? Я отложу сюда. Что вам дано пройти? Первый вариант. Что вам дано пройти и осознать? Что вам дано пройти и осознать? Во-первых, вам мудрости. Возможно, кому-то на чистку обратиться, на открытие дорог. Вы очень долго откладывали свою жизнь на потом. На что вам обратить внимание? Если у вас долго, более 2 лет нету партнера, здесь надо обратиться на диагностику негативных программ. Также карта говорит о том, что у вас будет новый шанс начать с чистого листа, новая страсть. Вам важно только захотеть. У вас любовная связь входит. Также, возможно, у вас какое-то обучение идет. Возможно, вы будете обучать какие-то языки. Также, возможно, вам надо сходить в храм, помолиться, поставить за себя 40 уст. Для вас откроется новый горизонт вашей жизни. У вас входит новый человек в ваши отношения. Вы должны приготовиться, а не откладывать свою жизнь на потом. Что? Здесь человек давит себе эмоции. Здесь давит себе женскую какую-то вот женскую такую интуицию. Здесь карта прорыва, открыть двери к новому, включить свой рацион, правильные продукты, правильное питание. Здесь человек должен дышать свежим воздухом, ходьба, улучшить свое самочувствие. Также, что изменится в вашей жизни? Карта говорит о том, что у вас новый шанс есть. В прошлом что? В прошлом у вас какая-то ноша очень тяжелая, стресс, привязанность к прошлым, изменения жизни и постоянно всех людей сравнивайте. Не сравнивайте своих мужчин, потому что все мужчины разные. Очень много хороших мужчин, которых стоит принимать. Мы часто боимся отказаться от чего-то, потому что остаться в одиночестве. Здесь ничего не бояться, потому что женщина постоянно сравнивает, как он одет, как он обут, что у него есть, чего у него нет. Здесь карта говорит о том, что ты научишься это все принимать как-то спокойнее в своей жизни. Как-то вот так вот, мои дорогие крошки. Если принимаете, прописываем. Не забываем про лайки, это ваше благодарю мне. Переходим ко второму варианту. Переходим ко второму варианту, мои дорогие девчонки. Кто загадал красный камушек? Будем смотреть вас. Кто пришел на расклад? Кто пришел на расклад? Что у вас изменится в вашей жизни, что стучит на пороге? Что у вас изменится в вашей жизни, что стучит на пороге? Кто пришел на расклад? Красный камушек. Кто? Здесь человек... Угу. У вас как будто было предупреждение какое-то в жизни. Вам давался шанс, вы им не воспользовались. И здесь человек почему-то печалится. У вас был шанс, вы им не воспользовались, вы печалитесь, и вы не знаете, какое принять решение. Здесь человек создает красоту вокруг себя, но вы почему-то боитесь выйти за какие-то рамки. Здесь человек прошел трансформацию, но вы так и не поняли, что от вас хочет Вселенная. Здесь предупреждение вам какое-то уже было. Здесь карта исцеления было какое-то, лечение у кого-то было. Здесь, возможно, человек ходит по кругу, не может найти какие-то выходы из своих... Здесь уже тело может болеть, и человек не может найти выхода своим болячкам. Здесь исцеляющий дух у вас карта выпала. Попадется человек, который излечит ваше тело и душу. Но здесь карта говорит предупреждение, ты ходишь по кругу, детка. Взгляни в себя глубоко вовнутрь. Хочешь ли ты этого, или ты просто, тебе кажется, что вот все так живут. Как-то вот так вот. Дальше смотрю. Женщина-космос, женщина красивая. Вы в недавнем, вот сейчас вот что-то вот купили. То, что радует вам глаз. Напишите, что. Здесь приобретение какое-то, какое радует вам глаз. Вы очень много доверяете людям и рассказываете им о своей жизни, чего делать нельзя. Здесь человек очень грамотный, и за вашей как-то спиной даже близкие почему-то вас обговаривают. Не потому, что вы плохая, а потому, что вы другая. И здесь карта говорит о том, что вам очень много в жизни давалось подарков судьбы, но вы их почему-то не воспринимали серьезно. И здесь человек оставлял вот все на потом. Вот потом я когда-то вот да. Вам давались романы, мужчины, о которых вы сейчас вспоминаете и думаете, почему я тогда этого не сделала. Здесь человек почему-то оглядывается назад в поисках лучшего какого-то чего-то. А здесь карта говорит о том, что у вас развитие вперед должно проходить.
Здесь доверие. Человек очень доверчивый. Вы можете быть младшей в семье или доверять всему своему роду, но все приходят к вам поплакаться и скинуть свою энергетику вот этой вот негатива. Вы как целитель своего рода выступаете. Также карта говорит о том, что у вас неограниченная любовь ко всему, к детям. Возможно, вы с мужем, с мужчиной проживаете. Вы больше отдаете, чем получаете. Здесь на это тоже обратить внимание. Здесь человек, который не может стоять в стороне от беды других людей. Вы всех спасаете. Здесь хаос в жизни. Вы недовольны тем, что происходит. Здесь человек уязвим. Кто-то знает ваши какие-то секреты. Вы уже переживаете об этом. Вы можете путешествовать, передвигаться, но на самом деле вы стоите на месте. Здесь человек как в коконе закрывается. Здесь пробуждение какой-то силы у вас идет, но вы даже боитесь это принять. Во-первых, вам нужен отдых, продумать свою стратегию. Здесь человек вне политики, здесь человек постоянно копается, каких-то психологов прослушивает, здесь интуиция хорошо развита, здесь у человека третий глаз. Также человек может быть интуит, здесь может быть ведьмочка, здесь может быть таролог, нумеролог, здесь человек может быть какой-то вот намоленный, возможно, за вас бабушка молилась, или ваша бабушка вот такая вот была намоленная. Здесь как-то вот так вот за вами как-то род стоит. Здесь человек недоволен своим... Понимаете, вы красивая, но у вас есть какая-то часть лица, которая вам очень не нравится. Напишите, какая. Здесь вот зажимаюсь, потому что мне что-то не нравится. Вы скажете, красотка, нет, здесь что-то вот не нравится человеку. Дальше смотрю. Здесь хорошая интуиция у человека. Я не могу сказать, что вы бедствуете сейчас, но вам не приносит это радости. Вы чувствуете, что вам пора покидать гнездо. Как-то вот так вот. Здесь женщина-богиня. Красивая, великолепная, с красивым телом. Но что-то вы сама в себе начинаете давить. Подвержена к депрессии. Постоянно заглядываете в прошлое и постоянно себя за что-то истязаете. Там был раздор с человеком, какие-то психосоматические вот ругня. И здесь карта говорит о том, что предки говорят, отпусти уже это все, но вы это не можете отпустить. Здесь что-то из прошлого, какая-то боль у вас идет. Что-то вы не можете отпустить, какую-то боль. Давайте посмотрим дальше. Напишите мне. Второй вариант, красный камушек. Ваша жизнь, что стучит в вашу жизнь? Ваша жизнь, что стучит в вашу жизнь? Вам надо защитить себя материально. Вот это как-то вот так вот мне карта говорит. Здесь материальный достаток вам стучит. И то из-за вашего ума. Здесь будете договариваться. Будете договариваться с какими-то людьми почему-то о материальном. Чтобы сердце успокоилось. Как-то вот так вот. Здесь две карты крысы. Здесь чтобы сердце успокоилось. Как-то вот так вот. И здесь это будет связано с материальным. Что стучит? У вас материальный достаток стучит. Здесь почему-то карта говорит о том, что самое большее у вас как-то получается развитие самой себя, бизнеса. Вы найдете себя, и вы почему-то вас люди многие осуждают, даже не зная, чем вы занимаетесь до конца. Но все-таки люди осуждают всегда лучших. Здесь у вас мама, близкий друг. Также карта говорит о том, что вы, возможно, чем-то похожи на свою мать. Но вы как-то переросли уже свою мать. Очень умная. Здесь могут быть проблемы какие-то желудочно-кишечным трактом. Гастроэнтерология, что-то вот такое. Что изменится? У вас будет новое что-то. Главное, не бойтесь взять. У вас две карты горы вышло. Вы очень умная, вы постоянно все, как вам сказать, женщина умная, это тоже беда, потому что женщина постоянно все просчитывает. Вы должны интуитивно принимать то, что вас радует. В мужчинах, в деньгах, в бизнесе, во всем. Если вы чувствуете, что вы теряете силы, это не ваше. Если вы чувствуете, что вы с этим человеком зацветаете, это ваше. Для вас будет дан шанс изменить полностью вашу жизнь. И здесь будет по вашим возможностям. Как-то вот так вот. Здесь материальный достаток у вас довольно-таки хороший идет. Здесь денежный фон. Возможно, поменять страну вам придется. Или вы боитесь поменять страну. У вас будет такой шанс. Думай головой. Как-то вот так вот. Что тебе дает эта страна, что дает тебе другая страна. Как-то вот так вот.
Здесь придется перелететь море, кому-то вот горы перелететь, что-то вот такое, переехать. Но здесь поменять место жительства. Возможно, работа у вас будет на удаленке. Здесь думайте, потому что карта говорит о том, что это принесет вам хороший достаток. Что стучит? Что стучит? Что стучит? Здесь помощь женщины идет вам. Женщина вам поможет счастливый шанс взять. Ключевая женщина. Здесь она вам даст информацию, как заработать. Здесь для вас можно поменять место жительства. Здесь счастливый шанс вам даст женщина. Здесь переехать, гадание 100% верно. Если вы переедете в другую страну, в другой город, или поменяете точку своего соприкосновения с жизнью, вас ждет любовь. Здесь действительно серьезным предложением на любовь. Мужчина будет старше вас, как-то вот так вот идет. И довольно-таки серьезный. Есть еще прошлые отношения, которые мучают вас по кресту. Как-то вот так вот, девчонки. Что стучит? Здесь поменяется что-то в вашей жизни кардинально. Главное захотеть, главное выстоять вам. Как-то вот такой вот совет. Сейчас посмотрю еще на другой колоде. Не забываем про лайки. Напишите свою историю. Здесь может быть какая-то работа вот в большом здании почему-то, вот, которая приносит деньги. Возможно, и на себя вы в большом доме сидите, но почему-то здесь материальный достаток вышел. Ваша ситуация. Что вам стучит на пороге? Что вам стучит на пороге? Чувство вины будете чувствовать, что вы что-то сделали неправильно для других, но хорошо для себя. Что для вас изменится? Вы встретите человека по интересам, и вы перестанете существовать. Как-то вот так вот. Вы почувствуете прилив сил, потому что здесь королева радуги – это самая счастливая женщина. Чувство вины, возможно, не настолько, как мы себя мучаем, не настолько помогаем родственникам, не настолько что-то вот неправильно сделали. Здесь карта говорит о том, что вас будет мучить чувство вины. Но все-таки вы должны выбирать свою счастливую молодость. Вы должны выбирать свою счастливую жизнь, потому что женщина счастлива, когда она в отношениях. Вы выберете отношения здоровые для вас. У вас человек какой-то есть, который вас любит и печалится, но вы уже почему-то с этим человеком не хотите быть. Здесь уже какие-то моменты с человеком у вас в голове стучит, что вы уже не хотите быть, вы уже выросли из этих отношений. И здесь женщина мечтает о другом интересе, о материальном. Также здесь карта говорит о ярких страстях у вас. Здесь также карта говорит о том, что вы встретите человека для приятного времяпровождения. Также карта говорит, а для вас открывается новый горизонт ваших фантазий, который сбудется. К чему это приведет? Вы успокоитесь. Будет мужчина, который любит вас. Здесь женщина займется каким-то творчеством. Здесь человек творческой натуры. Здесь карта говорит, вам на какое-то время надо изолироваться от других людей и продумать свою стратегию плана. Вы очень храбрая. Также карта говорит, если ты хочешь получить то, что ты хочешь, ты должна что-то делать. И не смотреть, что другие не делают. Потому что если у тебя есть своя цель, ты должна как-то подняться и идти к своей цели, не боясь ничего. Потому что если ты не будешь делать сегодня, у тебя завтра будет такой же, как вчера. Как-то вот так вот, мои девчонки. У вас через творчество вы идете в любовь, вы идете в такое вот сознание, когда красивая женщина, приобретение у вас какое-то идет. Также карта говорит совет, будь храброй, не бойся. То, что подумают другие, они себе подумают, а вы проживаете жизнь для себя. Как-то вот так, мои девчонки. Напишите. Смотрим третий вариант. Смотрим третий вариант. Желтый камушек. Кто загадал желтый камушек? Сейчас возьму. Здравствуйте, мои дорогие девчонки. Сегодня мы смотрим, как изменится ваша жизнь, что стучит на пороге. Сейчас я смотрю вас, в каких вы энергиях проживаете и что у вас происходит. Кто пришел на расклад? Человек, который любит делать подарки людям. Вы больше отдаете, чем оставляете себе. Здесь сложная ситуация семьи была. Здесь человек, я могу сказать, грустный ребенок. Почему-то у вас в семье не так было. Здесь или родители разводили, что-то вот такое. Здесь человек в глубине души, я могу сказать, вы улыбаетесь, смеетесь, но вокруг вас очень много людей. Но в глубине души вы понимаете, что вы проживаете не то, что я бы хотела. Как-то вот так вот. Также карта, у вас какие-то приобретения сейчас. Вы что-то приобрели. Возможно, у вас поездка была какая-то, состоялась недавно.
Также карта говорит о том, что здесь человек чувствует раздор с самим собой, что он проживает не свою жизнь в данный момент. Вы устали улыбаться людям, которые вами не простужены. Здесь человек, который все чаще и чаще садится дома, пьет кофе и думает о новых планах. Кто я, что я и что я добилась в своем возрасте, в своей жизни, как женщина, как мужчина, неважно. Здесь человек, который внутренний раздор происходит, что что-то не так. Что не так? Страхи. Вы боитесь перед будущим. Здесь человек почему-то боится старости. Человек-путешественник. Человек, который умеет баланс держать среди других людей. Вы улыбаетесь, никто не знает, что у вас внутри. А внутри вы так исцеляетесь. Вы пробуете всякие вебинары психологов, тарологов. Здесь человек не боится ничего. Здесь не боится начать что-то. Здесь человек может находиться в романе и не любить этого человека. Здесь люди, которые хотят погреться возле вашего огня. Вы очень часто других согреваете и сами теряете энергетику. Здесь человек в страхах за свою личную жизнь, мне показывают. Здесь, чтобы найти баланс, я должна что-то сделать. И почему-то что-то сделать у вас идет через путешествие. Или вы готовитесь куда-то в путешествие. Или у вас сейчас вот прям на кону стоит путешествие. Карта отпуска, карта движения. И почему-то это у воды у вас идет. У воды. Возможно, вам надо перелететь воду. Но здесь у воды у вас какое-то путешествие. Вы к чему-то готовитесь. Дальше смотрю. Женщина хочет мужчину-защитника. Вы уже научились быть эгоисткой, потому что другие не ценили. Здесь женщина после сложных отношений, где мужчина вас не ценил как женщину и у вас не видел совершенную красоту. Женщина креативная, здесь женщина что-то делает. Здесь женщина может говорить голосом, может петь, вышивать. Здесь какая-то вы творческая личность. Жизнь как-то поставила вас в рамки, где вы начали выживать и стали эгоисткой. Но для вас очень важно, чтобы быть защищенной в этой жизни, чтобы было сильное плечо. Для вас это очень важно. Первым местом. Первое место. Внутренняя сила у девочки, печальные глазки у вас. Глаза невероятной красоты, но печальные. Женщина хочет хороший дом. Возможно, вы думаете над тем, какой у вас будет дом. Ну, чтобы он был изобильный. Женщина хочет изобильности из-за доверия, и чтобы доверять мужчине. Здесь отношения, чтобы доверять. Трансформацию вы уже прошли. Уязвимое какое-то место для вас семья, ваш род, ваши родители, что-то вот такое, ваше древо. И для вас какой-то вот идет как будто защита вашего рода. Карта надежды вас как-то жизнь толкает в разные крайности, но здесь безграничная защищенность. И вы это чувствуете, это витает в облаках. Здесь женщина, которая умеет создать красивое пространство. У вас дома очень красивое, могу сказать. Как-то вот так вот. Вы умеете как-то создать красоту из ничего. Здесь человек, который любит цветы. Смотрим дальше. Не забываем про лайки, мои дорогие. Это важно. Ваша жизнь, что стучит на пороге? Что стучит на пороге? Ваша жизнь. Что стучит на пороге? Ваша жизнь. Что стучит на пороге? А вы через любовную связь придете к осознанию того, если вы сейчас в любовниках находитесь, здесь карта говорит о том, что вам придет осознание, что вы не захотите оставаться в этих отношениях, вы захотите быть каким-то вот подарочным шансом для другого человека. Если вы находитесь в любовной ситуации, сейчас у вас будет сложная ситуация перед выбором, потому что карта тучи выхода у вас вышла. Мужчина какой-то на вас гневается и ревнует. Вот так вот я вам могу сказать. Тоже, кто находится в отношениях. Если вы находитесь замужем, мужчина где-то думает, что вы большего добились, чем он. Также карта говорит о том, что в ваших отношениях не все так легко. Здесь карта вы ставили не раз точку, но все-таки отношения продолжаются. Здесь много разговоров о вас идет, но здесь карта говорит о том, что вы как счастливая птичка, вы ныряете как-то, как это, с рыбкой в зубах. Дальше смотрю. Любовь у вас выпадает. У вас через любовную связь выходит какой-то контакт на человека. И вообще вы выходите, что стучит, у вас карта отдыха идет через любовную связь. Через непоощрение других людей. Но у вас карта поездки выходит. Что вам стучит на пороге, у вас карта, вы куда-то поедете. И с человеком, которого вы очень хорошо знаете. Как-то вот так вот. Человек, который вам по сердцу. Это может быть и мужчина, и женщина, потому что это общий расклад. Но это человек вам по сердцу, близкий. Также карта говорит о том, что здесь
наладить что-то вот с гинекологией связано, проверки какие-то, что-то вот такое. Возможно, у вас наладится интимная жизнь. Также карта говорит о том, что здесь какое-то вот неодобрение со стороны подружек, друзей и родственников идет. И вам придется вот это как-то выяснять, что-то вот такое. Идет как-то вот так вот. Смотрим еще на этой колоде, мои дорогие. А что уже на пороге стучится? Что уже на пороге стучится? Что уже на пороге стучится? Вы будете давить себе эмоции к какому-то человеку. И здесь карта говорит о том, что есть человек, который вас постоянно поддерживает в состоянии стресса. Вы будете давить себе эти эмоции, чтобы идти в обычную жизнь. Как-то вот так вот. Возможно, вы будете разрывать отношения. Возможно, вы будете ходить куда-то на времяпровождение без этого человека. Но вы понемножечку будете удаляться от какого-то человека. Также человек находится в постоянном, бежит куда-то. Здесь карта говорит о том, что в состоянии стресса. Вы хотите соответствовать, как-то всем нравится. Всем нравится невозможно, себя любить нужно. И человек какими-то моментами, как бабочка, любит свет, любит музыку, любит искренние улыбки. Но здесь вы какая-то вот, как вам сказать, и человек может быть с детской душой, но здесь человек находится в стрессе. Вам придется найти компромисс и выйти к привязанности с прошлому. Здесь карта говорит о том, что вам стучит. Вы ограничитесь от людей, которые вас ничем не радуют. Вы будете заменять лица тех людей, которые вас ничем не радуют. Здесь компромисс. Если карта родственников, здесь карта говорит о том, что здесь вы будете о чем-то договариваться. Возможно, у вас какие-то общие планы, встречи, времяпровождения. Но здесь вы будете о чем-то договариваться. Но здесь что-то из прошлого вы узнаете. Здесь какое-то сбудется ваше заветное желание. Здесь почему-то с вашим вот карьерным ростом, что-то вот такое вот, вы что-то осознаете, что я вот сейчас могу и это все сделать. Как-то вот так вот. Приобретение какое-то. Через любовь исцеление у вас. Что у вас стучит на пороге? Исцеление через любовь идет. И здесь карта говорит о том, что в отношениях, которые любят в две стороны. Если любовь в одну сторону, это не любовь, это болезнь. Здесь карта говорит, вы будете интегрироваться в ту сторону, где любят вас, где будут зацеловывать ваши трещинки, где будут говорить о вас, где вы будете слышать о вас в хорошем тоне. Здесь человек идет на самоизлечение с добрым человеком. Через творчество. Вы с этим человеком познакомитесь через творчество. Какой-то праздник у вас. И здесь карта говорит о том, что на вас стоит защита. Защита хорошего мастера. А встреча у вас будет с мужчиной, который вас любит. И здесь карта прорыва к самой себе. Вы будете чувствовать победу над своей жизнью. Что вот это я смогла, вот это вот я сделала. И вот это у меня получилось, потому что я номер один. Как-то вот так вот. А с вами была Мари. Пока, мои крошки, пока.